курятки этой мамы курочки. Повырастали уже. Стали взрослые курочки. Это микрокурочки. Ну, яички они несут нормально. Эти еще, конечно, не несут, а мама-то несет. Лежит, греется на солнышке. Все пасутся на огороде. Ох, курочки обеспечены едой на зиму. Вот наш Петя, который болел, но он и чуть-чуть подхрапывает. Хочу вам рассказать хорошее средство, чтобы вылечить курей от кашля, насморка и чихания. Значит, месяца полтора назад мы купили 9 брауни курей. И, скорее всего, что с ними была занесена инфекция, потому что одна курочка практически сразу умерла. Потом заболели наши куры. Они начали кашлять и чихать. Тоже 3 умерло. Ну, поили сначала там луком их, то есть народными средствами. Ну, потом понимаем, что надо что-то делать серьезное. Покупаем в специальной аптеке для животных бисептин, лекарство. Разводим его в воде, даем курям, результата никакого. Потом покупаем лекарство для людей афлоксацин. Тоже разводим в воде, даем, результата никакого. Заболевает петух сильно. То есть закисают у него глаза, совсем он плохой делается. Вот он, Петечка наш. Вот, значит, потом идем к ветеринару. Ветеринар говорит, а может быть у них глисты. Даем порошки от глистов. Тоже результата никакого. И в конце концов мы понимаем, что будем давать левомицетин. Хотя я слышала об этом средстве, но думаю, ладно, подождем. И вот тогда мы крупным курям давали по половинке левомицетина, прямо в клюве клали им 2 раза в день, а маленьким курочкам по четверти. В течение 5-6 дней мы давали, и вот тогда получился результат. То есть я уверенно могу сказать, что левомицетин действительно справляется с этой инфекцией. Петух еще немножечко у него, когда он поет свою кукареку, хрипит голосок. Еще одна курочка чуть-чуть как-то так слегка-слегка что-то как подкашливает. А так вроде бы, слава богу. Еще интересно, что они, когда болели, они не неслись. То есть одно яйцо было в день при 17 курях. Ну и считается, что их яйца есть нельзя, когда дается антибиотик. Но учитывая то, что мы едим яйца с птицефабрик просто напичканные антибиотиками, ну, неизвестно, можно есть эти яйца, нельзя есть эти яйца, но сырые точно нельзя пить. И вот когда мы их полечили, где-то через недельку, ну, они, во-первых, пасутся в свободном полете, как говорится, вот на огороде подкрепляются, то, что осталось здесь. И они резко начали нестись, где-то через неделю после лечения. Ну, как раз их яйца уже можно употреблять. Так что вот очень рекомендую не размениваться ни на каких лекарствах. Просто взять, купить левомицетин в аптеке. Он, кстати, очень хорошо помогает людям при кишечных инфекциях. То есть любая кишечная инфекция, ничего не надо. Выпил таблетку левомицетина 3 раза в день в течение примерно 2 дней. И инфекция любая кишечная проходит просто, мгновенно. Практически за день вы здоровы. Так что вот такая история. Вот Петя кушает. Девочки, он кушает остатки капусты, которую мы не собрали, которая не завязалась как надо. Пусть кушают, пасутся, девчата. Баксик, привет. Сегодня утром был первый мороз, все было в инии. Ну, мы успели все убрать, только буряки остались. Ну, ожидается теплая погода, я думаю, пусть они еще постоят. А так все перцы собрали, которые висели на кустиках. Некоторые перцы, кустики мы пересадили в тепличку. Может быть, они там еще поживут немножко.